Добрый день, уважаемые друзья! Сегодня в зале с камином Всероссийской недели охраны труда мы рады приветствовать Евгения Александровича Барышева, генерального директора компании Laer. Здравствуйте, Евгений Александрович. Здравствуйте. Спасибо вам большое, что заглянули к нам на огонек. Расскажите в целом, как вам мероприятие, как вам Всероссийская неделя охраны труда? Мероприятие классное. Спасибо, что пригласили принять участие в мероприятии и рассказать об этом. Почему классное? Потому что здесь интересные темы обсуждаются, интересные люди. И самое главное, что мы говорим на одном языке. Мы говорим о безопасности, мы говорим об охране труда, мы говорим о людях, о том, что нам всем на самом деле важно. И как нас учат на тренингах по продажам уточнять, а с чем вы сравниваете? Я в воскресенье вернулся с Дальнего Востока, прилетел. Вот там я участвовал в Восточном экономическом форуме. Звучит, конечно, круто, но могу сказать, что это мероприятие лучше. Хочется сразу спросить, чем? Но вы уже ответили. Ну да, могу еще раз уточнить, что в рамках этого мероприятия обсуждаются конкретные темы, примеры разных предприятий, например, внедрение системы охраны труда, новых подходов с практическими примерами, конкретными. Это то, что особенно интересно. Можно посмотреть опыт других предприятий и внедрить это у себя. То есть есть такая вот конкретная практическая польза. Вот. И это, собственно, то, что нас привлекает. Кстати, о конкретике. Компания Laer, вы известны своими амбициозными масштабными проектами. А есть что-то у вас новое, чем поделиться с аудиторией? Отличный вопрос. Да. Есть новое. Нас знают многие как поставщика модульных лесов для промышленности, а также укрытий. Сборно-разборных укрытий, модульных, классных, которые позволяют укрыться от непогоды и выполнять работы круглосуточно в комфортных условиях и безопасно. Вот. Мы пошли дальше, и услуги комплексного сопровождения проектов, объектов, а также помощь, участие в оценке рисков, которые есть на предприятии. Комплексное сопровождение – это о чем? Вы приобрели у нас много лесов, укрытий, у вас много работает подрядчиков, и вы задумались о повышении эффективности. Вы хотите понимать, где находятся эти леса, где находятся эти подрядчики, и чем все они заняты. Да. Вот. Мы можем настроить эту систему, вы будете получать актуальную информацию своевременно на свой дэшборд, очень модное слово, у вас будет дэшборд, в котором вы будете видеть основные показатели, и если они отклоняются от нормы, то вы будете знать, где нужно вмешаться для того, чтобы работа была безопасной и эффективной. Что касается оценки рисков, мы знаем, что с начала этого года оценка рисков на предприятии обязательно, требуется проводить аудит специальный, и мы готовы подключиться к этой работе и оценить риски в своей части, прежде всего при работе на высоте, поскольку работа на высоте таит в себе часто максимальные риски, и этот аспект работы нужно оценивать особенно внимательно, с привлечением профессионалов. Если вам нужны профессионалы, вы знаете, у кого спросить. Ну, с вашим-то опытом только к вам, за оценкой рисков на высоте. Да, услуга у нас новая, да. Но опыт большой. Поскольку у нас работают профессионалы с опытом более 10 лет, с опытом проведения аудитов, выездов на объекты, общения с заказчиками. Значит, услуга новая, но опыт большой, поэтому мы готовы быть полезными. А можно уже как-то ознакомиться более подробно с этими двумя новыми услугами на сайте? Да, пожалуйста, приходите на наши презентации сегодня и завтра в 12 часов и послушайте наших коллег. Супер. Вот. А если вы не можете прийти по какой-то причине, то, пожалуйста, позвоните к нам в офис и свяжитесь с
нашими коллегами, например, с Алексеем Романовым. Все, надеюсь, все зрители запомнили. Алексей Романов, компания Layer. 2 новые услуги. Спасибо вам большое, Евгений Александрович, за то, что посетили нас. Надеемся, что и в следующем году тоже Layer будет присутствовать на ВНОТ 2022. Да, спасибо вам.